Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Леонид Кравчишин. Сегодня мы с вами зарегистрируем почтовый ящик gmail.com на сервисе Google. Для этого набираем gmail.com. Gmail.com – электронная почта от Google. Кликаем. Почта gmail.com является образцом почтового сервиса. Зарегистрировав свой почтовый ящик на gmail.com, вы получаете возможность с тем же логином и паролем заходить на другие сервисы Google. То есть вы туда будете попадать автоматически. А это такие популярные сервисы, как видеохостинг YouTube, календарь Google, документы Google и еще много-много других. Также при желании вы можете открыть свою личную страницу на Google+. Это социальная сеть для общения с друзьями и продвижения вашего личного бренда. Также вам будет доступно и множество других полезных сервисов Google. В своем интернет-бизнесе для тестовых писем рассылки я использую 5 email адресов. И вижу, что некоторые письма теряются, но не теряется ни одного письма, которое отправлено на почту gmail.com. Gmail.com – это международная служба почтовая. Это очень актуально, когда строишь международный бизнес. Также очень важна вместительность самого почтового ящика. Рекомендую всем, у кого его нет, завести. Это сделать очень легко и быстро. Для этого кликаем по кнопочке «Создать аккаунт». И нас перебрасывает на такую вот страницу. Здесь нас просят заполнить данные. Я рекомендую вводить свои настоящие данные. Придумайте имя пользователя. Имя пользователя пишем только латинским алфавитом. Можно использовать цифры и точки. Я назову свой почтовый ящик «Веб-бизнес на дому». webbusinessnadому.ru. Вдруг это название занято, здесь выскочит окошечко, тогда надо будет подобрать другое название. Также имя пользователя можно прописать латинскими буквами свое имя и фамилия. Придумайте пароль. Длина пароля должна составлять 8 символов. Это могут быть и цифры, и буквы. Подтвердите пароль. Дата рождения. Месяц. Год. Пол. Мобильный телефон. Запасной адрес электронной почты. Докажите, что вы не робот. Введите текст. 10 283 585 63. Страна Россия. Ставим галочку, что мы соглашаемся с условиями пользования. Заполнили все правильно. Кликаем «Далее».
Нас просят подтвердить свой аккаунт. Так как мы указали свой номер телефона, кликаем на кнопочку «Продолжить». На телефон пришло сообщение. Нас просят установить фотографию. Это можно сделать сейчас сразу, можно сделать попозже. Давайте сделаем сразу. Добавить фото. Выберите файл на компьютере. Я заранее подготовил файл, он у меня находится на рабочем столе. Загружается фотография. Фотография подгрузилась. Можно ее подправить немножечко. Установить как фото профиля. Кликаем кнопочку «Дальше». Нас просят перейти к сервису Gmail. Мы попадаем с вами на вот такую страницу с подсказками. Их вы можете изучить самостоятельно. Я закрываю вкладочки. К нам пришло 3 сообщения от почты gmail.com. Принцип работы точно такой же, как со всеми остальными другими почтовыми ящиками. Давайте попробуем написать сообщение. Я указываю свой почтовый ящик, который только что зарегистрировал. Кликаем на кнопочку «Отправить». Наше письмо отправлено. Проверяем папку «Входящие». Письмо доставлено. Открываем. Все отображается корректно. Письмо нам не нужно, можно удалить. В левой стороне вкладочки кликаем на кнопочку «Еще». И перед нами открываются спам, корзина и все-все-все. Периодически необходимо проверять свои корзины, спам. Очень редко, но письма сюда попадают. Чтобы это было более удобно и вы не забывали, для этого здесь есть одна тонкость. Можно левой кнопкой мышки поставить ее на черту и попробовать протащить вниз. Теперь откроем вкладочку «Еще» и достанем из этой папочки корзину. Захватываем ее левой кнопкой мышки, 2 раза щелкая,
и перетаскивая вкладочку наверх. Допустим, над черновиками. И спам. Теперь можно свернуть. Все очень удобно. Почтовый ящик зарегистрирован. На этом наше занятие закончено. Желаю вам удачи. Всего вам доброго.